Вика. Вика? А она? Она до, до меня добавилась, я как раз ты добавился, я вас двух приняла. А ну, добавь ее еще раз, добавь ее еще раз. Да она не хочет играть. Да, давай попробуем. Ну, я с тобой... Блин, она отхиляет. Отхиляет, она испугалась, малышка, ты позвони по поводу меня насчет с ней, хорошо? Хорошо. Ну скажи, что я адекватный, нормальный тип, мне хотелось бы... Тебя-то я знаю, хотелось бы с ней познакомиться. Принимай батл, чего ты? Даже ну принимай батл. Ну давай один. Что ты, малышка, а ты что, шо... блядь? А ты что, чем занимаешься вообще? Я на работе. На работе? Торгуешь сейчас? Да. Что там у тебя по ассортименту имеется, как, -то наличие товара, какой -то товар имеется у тебя в наличии? Да мы только женочий. Женочий, лосины, костюмы, Лосин. Нет. Лосин. Есть волшебные лосины, которые делают из попы плоской, и да. делают нормальный орех? Есть такое? Блять, это наебал. Это наебалого века, ебать, я тебе говорю. Это подло. Это неправда, в кого прям плоско-плоско, оно и не выделяет вообще. Да? Ну, как который... бы. Так что это лосины суто для зала и суто в кого я жопа, не выделяет, а так не. Икстры. Я понял. Ну как, идут продажи у тебя? Нормально. Сегодня было трошки людей, я зашла в эфир, посиди, пока я сейчас до двух и до дом. А, слышишь? Ну, что, а... сейчас посидишь немножко, и пойдешь домой, правильно? Домой, пойдем с малой на тренировку, пойдем снова домой эфир и все. С малой тренировку в смысле? Малую на тренировку пойдешь или сама на трешку? Мала. Сегодня малая тренировка, завтра у меня. А чем малая занимается твоя? Малая тоже ходит туда, куда я на ММА, а я хожу в зал и на ММА. На ММА ты ходишь, мала в натуре боретесь там? В натуре. Ну, типа, у нас резкие тренера. Мала ходить в мене на районе, а я езжу дальше. У меня тренировка в понеділок, а четвер пятница зал. А в ней понеділок середина пятница. А что ты связалась именно с боевухой? Просто подобается. Просто подобается. Ты любишь пиздить людей? Ні, ну в мене не було ще таких випадків в житті, що мені треба було битись, але мені просто це подобається, я вирішила піти, я хожу з початку літа. Три рази, ребят. Я понял. Ну, інці в якийсь есть какой-то якесь подружання, ти будеш його гасити? Ну, спокійно выскочишь. Якщо, якщо, якщо мене зацеплять, то я дам здачу, Але перше я ніколи не полізу. Ну, я понял. Ну, если что с вискочиш, выскочишь, такая ох, ну давай, да, именно, ну. Вот это я от. не знаю, ситуации у меня таких не было. Я понял. Сережка, спасибо большое, братан. А ты на сколько матки? На один? Ну на один залетел, да. А, а ты же играл в Saints and или не играл? Играл, да. Треба как-то сразу поиграть. Ну сыграй, да, сыграй. Я бы с ним в партере поборолся бы. В партере любишь бороться, малыш? Я даже не знаю, что это такое. А, как же ты хочешь на ММА, я не знаешь, что такое, блядь, партер. Я не знаю, что это партер. Что, ты на машинке тоже катаешься еще? Катаюсь, да. Сегодня завезла уже, там масло меняет. в мае брат. А, ну все та же, еще не, еще не обновлялась, да? Алексей поселил. Нет, пока не в приоритете это, пока это по, по а Я понял. Да. Слышишь. Ну а этот самый, еще чем занимаешься вообще? Так все, я думаю, этого хватает, я и так начинаю не стыгаю. А, так у тебя кожен день такое происходит, так? Кожен день У мене вихідний, тільки субота-неділя, і то субота не завжди, іменно неділя. Я сама без малої, просто це мій день. І що ти робиш? Отдихаюсь, з подружками десь посижу, чи до хожу, чи просто катаюсь. Просто ну, в неділі я сижу навіть в ефірі, але суто зранку і вечір. Весь день -а. Тільки неділя. Бля, ну прикольно, конечно. А ты где сейчас? Что ты делаешь? На кальян, на кальян, на кальян плотно подвес, по этот самый подвис, на кальян, в кальян, я сейчас понял, прям плотно она подвес. А в школе? Чего она что, в саде ходит? Не, мала в школе, я ее сегодня в школу отвез. Первый понял? класс она другий? Первый класс она ходит, да. Сейчас и круто, круто. Да. Не нравится ей вообще, блядь, почему-то всем детям интересно, понял, в первом классе шоу, в школу ходить. Ей вообще тупо не интересно. Но я так понял, что это не ее тяга, блядь, вообще абсолютно. А ходит. Ну, ходит, да, ходит. И до какой годы они сейчас в школе? Там еще и группа продолженного дня? Не, в они вот до 12. До 12. До ага. 12. Все у да, братан, все у меня. А? И что, кальян подобается? Ты его часто куришь? Каждый божий день, блядь, пиздец. Я не могу уже курить, не знаю, что. Не мама уже до него тяги. Да? А я вот не могу остановиться. А, так же было. Владимир, а спасибо. Да. Вот у меня, у меня каждый день именно сплотно, у меня прям, у меня, прям, прям, прям паническая, паническая тяга понимаешь? понял? А сигареты ты не куришь? Я Сигареты не курю. Бутку не курю. Этот не кидаю, скажи, снюсик. Только кальян. Только кальян, да порядок, порядок. Okay, ну, повидались мы с тобой, Брюнеточка, понял? Он ну, Думаю, что за Брюнеточка подзабыла Я тебя, видишь, вот вспомнил. <реку> а Маленько. ты на меня хоть подписанный? А да, а, ты ну, у меня есть в друзьях. Конечно, Брюнеточка, мы с тобой как-то плотно валились, помнишь? Хорошо, старый, давай, связь. Давай, молодая, всем до всего доброго тебе.